Фантастичний бал наймасштабніший турнір цього року. Five Open Опен Ball. відкритий міжнародний фестиваль зі спортивно-бальних танців та танцювальних шоу. І сьогодні ми на першому моєму турнірі в цьому році. Минулий 2021 рік я провела у тренуваннях та пошуках себе, свого тренера та власного стилю спортивно-бальних танців. нашего міста СК «Локомотив». Зіркова судівська бригада виступи кращих парк та колективів України. Зараз будемо з ними знайомитися. балл от Отличается он в первую очередь составом участников, отличается тем, что у нас в рамках конкурса проходит чемпионат Украины в этот раз среди ювеналов в латиноамериканской программе. Отличается, наверное, тем, что несмотря на то, что с локдаун и много было проблем, мы смогли собраться и в первую очередь, наверное, получить удовольствие от танца и праздника. Возруиноватый живет в СМРИ. Как вы ставите себя до такой видповедальности? Понимаю, как это тяжело. Я знаю, что им нужна поддержка. Прежде всего, они выходят на паркет и почему-то, наверное, боятся судей, думают, что мы такие вот страшные, да, и хотим им сделать, наверное, плохо. На самом деле... Мы точно такие же танцоры в бывшем. Мы точно такими же были ребятами. Мы точно так же боялись. Естественно, я всегда помогаю, всегда я даже вижу, если э, не мои пары, какие-то вот чужие ребята, которые понравились, я всегда подойду, э, утешу, если вдруг они там не попали в финал или не пошли там в следующий тур. Э, скажу, вы здорово танцевали, не расстраивайтесь, может, там в следующий раз повезет. Не забудьте танцювальна атмосфера та масса позитивных эмоций. судьи? Так, безусловно. Я думаю, что, конечно, это имеет огромное значение, даже в детском танцевании. Да, есть какие-то каноны, есть какие-то базовые, структурные аспекты, на которые в приоритете у танцоров. Но, безусловно, мимика, безусловно, артистизм – это немаловажная сторона танцевания, потому что танцы – это и спорт, и искусство. И без танцевания от души, без танцевания от сердца это не бальные танцы. Посіння, звук та світло, тематична фотозона, великі медіаекрани, віп зона для глядачів. Все це робить цей турнір про справжньому святковим. Хочется пожелать организаторам. Организаторам хочется пожелать как можно больше таких мероприятий разнообразить и чтобы у них все задуманное получалось с легкостью и с большой возможностью. того, якщо пара використовує складну хореографию в своїх виступах. По поводу хореографии вопрос сложный. Если пара справляется с бейсиковыми вещами очень хорошо, то почему бы не танцевать сложную хореографию? С одной стороны. С другой стороны, все должны быть в каких-то, скажем так, усредненных условиях для того, чтобы это было возможно оценить. И поэтому, конечно, когда танцор Д-класса выходит в открытую группу и танцует хореографию Д-класса, тяжело сделать выводы, кто лучше. Ає вагомий призовий фонд кубки та грошові нагороди у категорії молодь та дорослі, а це найдивовижніші категорії, які викликають захват у глядачів. Но ну, мы хотим получать награды, научиться хорошо танцевать, добиться хорошего уровня. Конечно же, стать в пару, выйти на международный, всеукраинский уровень. Дай бог попасть на Blackpool. Хочу э, отведать все места и потренироваться со всеми тренерами, которые известны. Э, также хочу э, попасть на большие турниры, занять хорошие места, получить кубки, получить эмоции, впечатления. Ну а также, возможно, стать хореографом. Какие у вас вражения от турниру? Если честно, то очень понравилось. Э, танцпол шикарный, ну очень классный. Э, зал тоже огроменный, очень все красиво. Вообще все классно. ваші пари, як вони на вас впливають? Ми учимося новому на турнірах. Они нам дають більше вільності в собі в бальних танцях. Ваша мета в бальному спорті. Я хочу стати танцьором тан бального танцю у вищому класі. І стала частиною справжньої феєрії танцю. З вами були Олена Толупко та Мада Сузір'я. До нових зустрічей скоро побачимося!